Вместе, носочки, пяточки вместе, на раз резко разводим ножки в сторону, тянем носочек, вы должны почувствовать, как натянется носочек. Раз, две, три, четыре, пять. Носочки, растягиваем носочки. Пять, хорошо. Вы должны зафиксировать себя в этом положении, чтобы вы почувствовали, как тянется ваша стопа. Почувствовали? Да, поочередно. Не просто, а тянем в таком положении, вы Что вы чутуры, пока втягиваются ваши мышцы. Следующее упражнение соединение гармошечка. Раз. Пяточки в сторону. Два носочки. Три пяточки. Четыре. Молодцы. Я а просто вам показываю Бу и обратно в том же порядке вы должны вернуться в исходное положение. Следующая в сторону. Ножки вместе. На четыре счета в одну. гусеничка, ножки вместе, перебираем пальчиками вперед, ну, мы делаем на 4, на 8 счета вперед, то же самое выполняем назад. Барабанчики, любимая деда. -то... Только мы не просто стучим, мы натягиваем на стойчики, только пальчиками, чтобы пицца у вас потянулась. Да. И э, мне нравится вот это упражнение, но из положение стоя, когда ты поднимаешься на носочки и возвращаешься на внутреннюю или на внешнюю часть тобой. Раз, да? поднялся и елочка. на внутреннюю Хороший. Елочка. А -а -а. Нет, не елочка. У вас елочка. вроде бы так. Нет, это а другое. А. Елочка. Да. Не нет, она внутреннюю да. часть. Я понял, но это я вам больше.